Приветствую вас Шалом и лахем, хорошего вам дня, вьем дорогие тов, братья ахим и вахиот. сестры. Сегодня у меня есть на сердце поделиться с вами из Откровения Иоанна, пророческой книги. И внутри этой книги Бог вложил очень такие личные проповеди, которые могут направить нас, обличить нас, ободрить нас, исправить нас. Это проповеди, которые особенно важны для периода, в который мы живем, период последнего времени. Мы обратимся сейчас к 3 главе Откровения Иоанна, 20 стих. Иисус, Он стоит здесь и говорит: «Все стою у двери и стучу. И если кто услышит голос мой и отворит дверь, войду к нему и буду вечерять с ним, и он со мной». Здесь есть удивительное послание. С одной стороны, это проповедь любви, послание любви, потому что Иисус говорит, что я хочу войти. Я нахожусь у дверей, стою у двери. Что это за двери? Чего это дверь? Это дверь сердца. Он говорит, что если кто-то слышит мой голос и откроет мне дверь своего сердца, тогда я войду и буду вечерять с ним. Прекрасное послание заключается в том, что Иисус, Он хочет войти. Иисус хочет войти, Он готов войти, Он царь царей, Он искупитель, Он тот, кто принес себя в жертву, Он наш искупитель. И Он предлагает войти и быть с нами, если только мы откроем дверь. От Него приходит инициатива, Он стоит и стучит в дверь нашего сердца. И это то, что очень сильно ободряет, это послание любви. Но с другой стороны, это послание, которое может пробудить в нас страх. Почему Иисус находится снаружи? Почему Он находится снаружи, а не внутри? Почему Он не в моей жизни? Почему Он должен стоять снаружи и стучать? Ты не со мной, ты не во мне, Иисус? Ты стоишь снаружи? Почему ты стоишь там, Иисус? Я хочу, чтобы ты вошел и чтобы ты был во мне. Итак, почему он находится снаружи? Когда мы читаем все вот это послание, которое было дано к Лаодикийской церкви, мы открываем, почему он находится снаружи. Например, Иисус говорит здесь в 15 стихе: «Знаю твои дела, ты не холоден, не горяч. О, если бы ты был холоден или горяч!» Горячий – это хорошо, быть горячим для Иисуса, гореть. Я люблю тебя, я желаю тебя, я с тобой до конца пути. Моя жизнь принадлежит тебе. Я хочу знать твою волю, я читаю твое слово, я хочу тебя, чтобы исполнить мое призвание, чтобы служить тебе, потому что ты благой, ты верный. Это быть горячим. Холоден – это когда ты равнодушен, безразличен до Иисуса. Это совершенно другое направление. И Иисус говорит, что ты и не там, и не там. Ты теплый, ты наполовину здесь, наполовину здесь. Одна нога в мире, одна нога в церкви. Ты теплый, ты не горячий, не холодный. Иисус говорит: я не хочу этого. И обратите внимание, Он говорит: знаю твои дела. Это связано с делами. Что ты делаешь твоей жизнью? Как ты действуешь? Как ты управляешь? Как ты проводишь свое свободное время? Что тебя интересует? Что ты смотришь? Ты читаешь Слово Божие? Или у тебя на это нет времени, только интернет, телевизор, компьютерные игры, спорт и развлечения, или что-то другое? Не то, что запрещено смотреть новости, но где находится сердце твое? Как ты ведешь себя с твоей женой, с твоими детьми, или поступаешь на твоем рабочем месте? Что с твоими делами? Ты не холоден и не горяч. Ты немножко оттуда и немножко оттуда. Если бы ты был горячим или холодным, я бы знал, как к тебе относиться. Но ты колеблешься. И он продолжает говорить в 16 стихе: «Но так как ты тепл, а не горячий, не холоден, то извергну тебя из уст моих. Ты до сих пор находишься в моих устах, ты находишься во мне, но ты находишься по пути наружу. Выплюну тебя, извергну тебя. Я не готов это больше терпеть на протяжении времени. Но прежде чем я извергну тебя,
Это говорит Иисус, «Я иду обличить тебя». И 19 стих, я пропускаю несколько стихов. «Кого я люблю, тех обличаю и наказываю. Итак, будь ревностен и покайся». Еще раз послание любви. «Я тебя люблю». И потому что я люблю тебя, я обличаю, я наказываю. Возможно, что в твоей жизни есть трудности, и ты говоришь, почему это происходит со мной? Почему? Возможно, что Господь хочет говорить, Он хочет наказать для того, чтобы остановить, чтобы показать, что и что-то не в порядке, чтобы обратиться к Нему. И жаль, что мы как люди, мы обращаемся к Богу только тогда, когда нам тяжело. Мы это видим из истории народа Израиля, весь период судей, когда приходили враги, которые давили на народ, тогда народ вдруг вспоминал о Боге, каялся, искал Его помощи. Но и также и мы в нашей жизни можем оказаться в таком месте, но из-за Его любви, кого я люблю, тех обличаю и наказываю. То есть даже тогда Он наказывает, это связано с болью. Итак, будь ревностен и покайся, вернись назад. Будь ревностен, бодрствуй над твоей жизнью, как ты ведешь, что ты делаешь. Что еще говорит он Ладикийской церкви? Это 17 стих. «Ибо ты говоришь, я богат, разбогател, ни в чем не имею нужды, а не знаю, что ты несчастен, жалок, нищ, слеп и наг». У них было неправильное понимание их жизни. Они неправильно оценивали духовное состояние. Они думали, что все у них хорошо, богатые, все есть, все прекрасно. Но Иисус говорит, что все противоположно. Я могу себе представить, что я богат, разбогател. Возможно, они были богаты экономически, чувствовали себя сильными, уверенными. Ничего мне не хватает, все есть. Мне это напоминает народ Израиля, когда Бог заранее предупреждал народ Израиля, что когда вы получите землю, вы получите там виноградники, получите там домы, все будет там готовое, и вы через какое-то время забудете, что я являюсь тем, кто дал это все, и вы скажете, что своей силой я этого достиг, и будете чувствовать себя уверенными. Это опасность. И проблема не в том, быть богатым, быть благословенным. Многие из святых, описанных в Писании, они были богатые. Это был Авраам, Исаак, Яков, это Давид, Иов, это Даниэль, Иосиф. Они были богатые, они были благословенные. Не в этом проблема. Проблема, когда мы забываем Господа, когда нам так хорошо с самими собой, что мы перестаем нуждаться в Боге. Это проблема. И тогда мы приходим к моменту, когда становимся компромиссными, теплыми, когда мы справляемся без Бога, позволяем себе течь вместе с этим миром, с вопросами этого мира. Мы постепенно удаляемся от Господа, и начинается такая теплая система отношений, нога в мире, нога у Господа. И тогда мы имеем опасность найти себя нищими в духе. Возможно, есть у нас деньги, есть у нас имение, карьера, но при этом мы нищие в духе. И это не обязательно, что так, но это может быть так. Это то, что было в Ладикийской церкви. И Иисус говорит, что я советую тебе купить у меня золото огнем очищенное, чтобы тебе обогатиться, и белую одежду, чтобы одеться, чтобы не видна была срамота наготы твоей, и глазною мазью помажь глаза твои, чтобы видеть. И Иисус говорит, я готов дать тебе золото огнем очищенное. Мы понимаем, что это духовное золото, у которого есть духовная ценность. И вот эти вот вещи часто получаем тогда, когда мы проходим испытания, проходим огонь, если есть гонение, если есть испытания веры, когда мы должны стоять и выбирать, быть верными Богу и держаться за Него, и заплатить цену. Но именно в такие моменты, когда мы проходим, когда происходит внутренняя перемена, когда вот эта вот теплость превращается в быть горячим, когда мы избираем Господа, и
тогда мы можем собрать вот это вот золото. Там наша жизнь, она, возможно, сможет стать светом и солью, так же, как написано в Евангелии от Марка, 9 главе. Марка, 9 глава, 49 стих, здесь написано: «Ибо всякий огнем осолится, и всякая жертва солью осолится». Там мы становимся солью, когда мы избираем Господа и остаемся с Ним, побеждаем в испытании. Иисус говорит: «Я советую тебе приобрести золото огнем очищенное». Он советует это сделать и для нас, если мы в этом нуждаемся. Возможно, что мы находимся в правильном, хорошем положении, мы боимся Господа, и мы полны благодарности за Его любовь по отношению к нам, но вместе с этим мы относимся к Нему с трепетом, потому что Бог не только наш друг, но Он является Богом, перед которым нужно будет стоять и дать ответ. Он Бог, который не только приглашает нас в Эдемский сад, в рай, но Он тот, кто пошлет грешников в ад. И Он Бог, который любит нас. И мы хотим открыться для Иисуса. Мы отдаем Тебе всю нашу жизнь. Мы принадлежим Тебе. Спасибо Тебе, Святой Господь, за Твою верность, за Твою любовь, за Твое терпение, за Твое желание исправлять нас. Спасибо, спасибо, спасибо Тебе, Иисус. Этими словами я хочу закончить и пожелать вам благословенного дня во имя нашего Господа. Аминь.